С благоговением прикасайся к тому, чем ты вооружен. Твори светло и упивайся безбрежным русским языком. Буквы Ч и Н сидят рядом на диванчике. Сочни пончики едят, чай налив в стаканчики. Между ними мягкий знак втиснуться пытается. Он и этак, он и так. Нет, не получается. В Ч плюс Н запомни прочно. Мягкий знак не нужен точно. В Н плюс Ч не нужен он. Кто не нужен, выйди вон. Воздушно легок, сочен, вкусен, суров и нежен, многолик. Во всех мелодиях искусен наш удивительный язык.